Итак, как же заработать миллион на апартаментах? У нас есть специальная управляющая компания, которая будет заниматься сервисным обслуживанием и доверительным управлением, которая будет обеспечивать под ключ сдачу вашего апартамента. В апарт-отеле ЛБ мы будем использовать так называемый котловой метод распределения прибыли между собственниками. Что это значит? Это значит, что будет браться весь номерной фонд и его объем, а также доход по этому номерному фонду, и он будет пропорционально делиться между собственниками относительно их купленных площадей. Расскажу более детально, чем же это уникально для собственника апартаментов. Это позволяет собственнику не задумываться о том, сдаются его апартаменты или апартаменты вашего соседа. Вы в любом случае получите вашу прибыль. Получите инвестиционный расчет прямо сейчас, написав нам в комментариях.